Мы как-то с вами уже смотрели устройство под названием TC Helicon Go Guitar. Сегодня у нас что-то похожее, но с припиской Pro в названии, то есть на ступенечку повыше. Я предлагаю вам вместе со мной выяснить, какие отличия есть вот в этой малышке, помимо 3 заветных букв в названии. Посмотрим, пощупаем, надеюсь, получим удовольствие. Друзья, здравствуйте! Вы находитесь на канале «Давай запишем», где, я напомню, мы с вами говорим о Pro Audio. Поехали! Настало время мне примерить погоны капитана очевидности и все-таки сказать самую очевидную вещь. Это внешняя звуковая карта для работы с гитарами. С акустическими и электро, но все же больше с электро скорее, да? И тут самое главное отличие. Самое главное отличие Pro-версии от не Pro-версии. Pro-версия — это внешняя звуковая карта. Версия без приставки Pro — это скорее, как я в том ролике его охарактеризовал, скорее что-то вроде D-бокса. То есть, чтобы вы могли по сопротивлениям согласовать выход вашего инструмента и вход вашего, например, iPad или иного мобильного устройства, потому что это мобильная карта, и она создана главным образом для работы с мобильными устройствами, хотя к компьютеру ее также можно подключить без каких-либо проблем. Если вам вдруг интересен обзор именно на TC Helicon Go Guitar, то переходите по ссылочке вот наверху в аннотации и смотрите полноценный обзор. Мы же с вами здесь, давайте вернемся к нашему препарату сегодняшнему, я его хочу так назвать, потому что все же мы препарируем, и у нас секционный стол. Так вот, это внешняя звуковая карта. Вполне логично, здесь мы найдем USB-разъем для подключения к различным устройствам, компьютеру или планшету. Это мини-USB. И вот здесь начинается самое интересное. Это относится к комплектации сегодняшнего устройства, потому что нам дают сразу несколько проводов, достаточно большое количество, и это те провода, которые производители, как правило, не докладывают в комплекте. То есть расчет идет на то, что вы сами все купите и будете с этим работать как-то. Снимается ответственность. Здесь все есть в комплекте, это здорово, давайте смотреть вместе. Итак, нас интересуют вот эти 3 провода, 2 провода и 1 переходник, но все же. Итак, начнем с этого. Это тип А на мини-USB. Мини-USB в карту, тип А в компьютер. Так подразумевается. Подключение к компьютеру есть. Дальше мы берем вот этот переходник, насаживаем его на этот самый провод, и получаем вот такую колбасу. С одной стороны, все тот же самый мини-USB для подключения к аудиоинтерфейсу, с другой стороны, микро-USB для подключения к планшету под управлением на Android. Ущучили. Уже 2 способа. И, наконец, 3-й провод — это Lightning с одной стороны и мини-USB с другой стороны. Он позволит нам вот этот аудиоинтерфейс подключить к планшету, к iPad, и начать работать уже с iPad без каких-либо сложностей. В комплекте все идет, повторюсь, и это просто замечательно. Но давайте вернемся к самому интерфейсу. Как я уже сказал, он заточен прям даже своим видом внешним под различные гитарные работы. Тут есть крепление для ремня гитарного или вашего ремня, которым вы держите свои штаны на себя. Ну и, конечно же, разъемы. Давайте немножко о них. Тут есть 2 разъема на больших джеках, один на вход, другой на выход. К одному, что логично, мы подключим гитару, к другому, с другого, прошу прощения, мы будем брать сигнал для подключения, например, дальше в усилитель. Здесь есть выход для наушников, есть 2 регулировки, с помощью которых все это дело и управляется. Первая — это gain, то есть усиление по входу, а вторая регулировка отвечает за громкость того сигнала, который пойдет у вас на наушнике. На этом месте давайте ненадолго притормозим и послушаем акустическую гитару, подключенную напрямую в линию к этому аудиоинтерфейсу.
Помимо акустики нам будет интересно послушать, конечно же, электруху. Хоть мы все тесты наши и будем писать на iPad, но я повторюсь, что эту историю можно подключить к компьютеру и, конечно же, при записи напрямую в компьютер, когда особенно мы навешиваем какие-нибудь VST-обработки, эмуляции гитарных усилителей и так далее, нам очень важна задержка, вернее, ее отсутствие. Чтобы записываться можно было с максимальным комфортом, не слыша двоящийся сигнал гитары у себя в ушах. Так вот, этот самый параметр, эту самую задержку, которую выдает карта, я лично намерил вот у себя на компьютере, и сейчас на экране на своем вы можете видеть то, что, собственно, эта карточка и выдает. Измерения производились через специальную программу. Если мы уже с вами разобрались с компьютером, давайте поговорим немножко об iPad, о работе с приложениями, потому что, да, TC Helicon, они сделали несколько приложений для вот этой штуки. Ну и, конечно же, о возможностях записи. Так вот, здесь у нас есть переключатель в два положения — Through и FX. Эта штука позволит нам посылать сухой сигнал гитары, ну, например, на запись или на запись на планшет и дальше на выход, допустим, на усилитель. То есть вы можете играть сразу концерт, допустим, или репу, и при этом записывать чистый сигнал к себе на планшет, что достаточно удобно. Но чистый сигнал — это, конечно, здорово, да? Но у нас есть приложение. У нас есть специальное приложение, которое собой эмулирует такой педалборд. Там есть не только эффекты, там есть и усилители и так далее, но нам интересны эффекты. Потому что в положении FX это самое приложение на iPad мы можем использовать как процессор эффектов. Как действительно процессор эффектов, обработанный сигнал с которого у нас дальше пойдет с выхода на усилитель. Вы не запутались там еще? Смотрите, подключаем сюда гитару. Подключаем все это дело по USB к планшету. На планшете в специальной приложухе задаем ту последовательность эффектов, которая нам нужна. Овердрайвы, модуляции, ревер и тому подобное. Уже обработанный, немножечко мокренький, его так назову, сигнал у нас уходит через выход на усилитель, логично, на усилитель. И на усилке мы уже можем работать с как-то обработанным, прошу прощения за тавтологию, сигналом. И это действительно очень интересно. В гитарном тесте на электрогитаре, который вы сейчас увидите, ну и, конечно же, услышите, я предлагаю вам как раз-таки послушать возможности вот этой самой приложухи от TC, которая работает вместе с этой звуковой картой. Давайте что-нибудь нарулим, послушаем звучание, ну и в целом поймем, на что способна вот эта парочка. Приложение и такая звуковая карта. Такая интересная гитарная коробочка сегодня у нас была на обзоре. Опять же, она достаточно миниатюрная. То есть это, ну, наверное, два спичечных коробка, поставленных друг на друга, не больше. То есть такую вещь можно брать с собой на репетиции, на концерты, опять же, если вам нужна какая-то обработочка из планшета, если вы хотите иметь один и тот же звук, в принципе, везде, то, пожалуйста, почему бы и да. Вот. Дома помузицировать, ну, сам Бог велел, конечно же.
Есть несколько вариантов использования. Можно пускать сухой звук на, ну, скажем, усилитель. Можно пускать обработанный звук через обработку, которая есть в приложении на iPad, к примеру. Вот. Ну и опять же, можно писать по USB, само собой разумеется, чистый звук вашу рабочую станцию. Если это будет iPad, то это, скорее всего, будет GarageBand или какой-нибудь Cubasis. Если это будет компьютер, то тут выбирайте, что вашей душе угодно. По преобразователям 24 бита на 48 кГц. В целом штучка достаточно интересная. Опять же повторюсь, отличие Pro-версии от версии обычной. В Pro-версии мы имеем полноценную звуковую карту на один канал по входу. В обычной версии, как я уже сказал, самое близкое слово, которым я могу охарактеризовать обычную версию, это DirectBox. То есть это штука, которая она уравновешивает сопротивление выхода вашей гитары и входа вашего устройства, к которому вы будете подключаться. Ну, как уравновешивает. Просто заставляет работать все как и нужно. Делает инструментальный вход из разъема, который отнюдь не является инструментальным. В конечном итоге мне будет очень интересно услышать ваше мнение, что вы думаете по поводу этого устройства. Понравилось оно вам? Чем? Если не понравилось, то опять же, чем оно вас оттолкнуло, чтобы вы в нем, допустим, изменили или добавили. Напоминаю, что это был канал «Давай запишем». Здесь мы с вами говорим про аудио. Ставьте лайк, если ролик пришелся по душе. Подписывайтесь на канал и следите за обновлениями. Я не прощаюсь. Я говорю до свидания. До встречи в следующем ролике. Как-то раз на канале мы уже с вами смотрели подобное устройство. Оно называлось просто TC Helicon Guitar Go. Или Go Guitar. Да, Go Guitar. Как-то раз на канале мы уже с вами смотрели подобное устройство. Оно называлось TC Helicon...